Здравствуйте, дорогая аудитория. Зовут меня Дмитрий. Более 5 лет я являюсь мастером по ремонту бытовой техники на дому, такой как стиральная, посудомоечная машина. За это время у нас сформировалась небольшая команда мастеров. То есть на дому мы ремонтируем также варочные поверхности, духовые шкафы, холодильники, водонагреватели. Обращайтесь к нам за ремонтом.